Напомню, одной из причин крушения специалисты называют сильный ветер. Он сейчас бушует на юге страны, в том числе и на Кубани. В Краснодаре порывы достигают 20 метров в секунду. Коммунальщики готовы устранять последствия непогоды, и они уже есть. На Красной Буденново на припаркованный автомобиль упало дерево. Оно задело торговую палатку и травмировало продавца. С сотрясением мозга женщину доставили в больницу. Похожий инцидент произошел на Красной Чапаево. Там дерево упало на козырек магазина. Обошлось без пострадавших, сообщает в городской ЕДДС. Штормовое предупреждение для Краснодара продлено еще на 3 дня.